установка узких стоек. Бачите, как стоят. Ну, еще не трохи, а вообще, скажем так, небезпечно, что они так стоят. Тут, конечно, его привязали, одни вот с этой стороны вообще не привязали. В любой момент можно соскочить, и стойки могут упасть. Не знаю. Вот так. Вот такий садочек. Хлопцы выполняют оздобливание работы. Так і такі козирки приходиться, обходить. Широкі тут не стоять, а стоять тільки вузенькі. Так І сейчас вам покажу як тут теж тут уже широкий То тут, тут стали широкі стойки. Теж все уже гелями. меньше крепко тут стойки не поедет хоть и кос но не поедет вот так приходится останавливать чтобы они так за каждого датого сколько там 8 касарей дают да не знаю за кого дают ну если да там то там то есть где-то есть не знаю, ты что-то так и сказал уже. Yeah, yeah. Только сбегайте там, Жигеля, в, в кучу под одну какую-то сторону, чтобы не разъехались а там то не по не полезет, не соскользет то там а ты держишь бля кому как высоко падать тихо тихо ты там держи а то соскользнет. А то, блядь, все ушли, нахуй. Слушай, а вот это вот не соскользнет тут? Не, ну ничего, За что, блядь? Тут надо дырку просверлить и шуруп загнать. Не ага. Все стоит на чистом слове. А то ж. А вы скотч возьми, не? Ну, проволока и скотч, это народные методы крепления. Нормально, четко. Четко. Нам нормально? Нормально. Значит, у нас вики лыжи. Вон такая лыжа. Сюда я могу. Да. Назад. Ты типа лишнее? Да. Ехан бабай. А что ты мне не сдаешь назад? А, шо, валялись она? Не, не надо, чтобы валялись. <связь> вот так в школу вот радики идут, вот так. Козырьки всякие, тут трохи неудобно выставлять, ну, выставляется. Якось так кому-то треба рештовка звонить, робим вам рештовочку.